Так, всем добрый день. Значит, сейчас быстренько я проверю чатики, которые меня интересуют. Ну и мы с вами. Всем добрый день. Ну и мы с вами непосредственно разберем немаловажную тему, которая очень актуальна на данный момент, которую должен сказать, это вот возле каждой региональной общины. В каждой это появилась вот такая вот доска объявлений. Собственно, многие еще пока не умеют ей пользоваться, но она весьма и весьма популярна должна быть, потому как очень и очень хорошо помогает. Итак, что же это такое? Значит, с теперешнего момента каждый человек может создать свое заявление о крафте, в том случае, если ему надо что-то скрафтить, на аукционе этого нету, но при этом у него самого не хватает ремесла. Как это сделать? Давайте посмотрим. Значит, рассмотрю с двух сторон. Первое — это я крафтер, который хочет выполнить заказ. И второе — это я непосредственно заказчик, который хочет дать заказ крафтеру. Начнем мы, соответственно, с заказчика. Как сделать правильно заказ? Итак, мы заходим в ремесленную книгу, выбираем то, что нам нужно. Я заблаговременно приготовил 1000 червей и 2000 грибных спор. Значит, смотрим. Ремесло семена. Вот грибные споры у нас, да? Как бы на 200 паков. Я могу сам скрафтить 200 паков, но есть люди, допустим, которые не могут. Или, допустим, нужно алоэ, 30 нужно. Или женьшень, 50 тысяч. А у меня травничества нету, но я хочу его посадить. Я достаю, нажимаю слово заказ. Непосредственно в этом самом. Дальше мне предлагает, какое количество. И говорит, какое количество у меня материалов есть в инвентаре. Оно посчитало все. Вы видите, у меня 1000 червей. Нужно 1000. Но у меня еще 32. И оно мне показывает эти 32 тоже. И я нажимаю кнопочку «Все». Хотя можно листать, пожалуйста. Листать, писать здесь, пожалуйста, какое количество вам угодно. Нажимаю «Все». Оно мне показывает, какое ремесло нужно будет для этого. Количество очков работы и сколько минимальная цена за то, что заплачу. Почему минимально? Потому что оно для всех с этих заказов даст минимально. Я нажимаю ОК, и он начинает оформлять заказ. Заказ же у меня падает на самом деле вот в инвентарь. И пока он лежит в инвентаре, вы можете таких наделать хоть 50 штук, кстати, заметьте, ресурсы исчезли. Он бесполезен. Для того, чтобы его активировать, надо нажать правой клавишей. Вы можете максимально разместить 5 заказов одномоментно. И вот дальше уже немножко интереснее. Смотрите. Значит, чем выше цену вы ставите, то есть вот общая цена сейчас если кто-то не скрафтит, он получит 12 серебра. Но если я хочу, чтобы ускорить этот процесс, я могу ему дать, допустим, по голде. И он за 200 голды мне скрафтит, и тогда я получу быстрее. Но это очень дорого. Поэтому я выставлю для себя же, в принципе, выставлю этот лот на доску. Значит, выставить очень просто. Вот выставляем. Вот он появился. Все. У нас исчезла картинка. У нас появился этот лот. И теперь мы ищем ее вот тут. Непосредственно открываем. Рассматриваем. Давайте посмотрим. Ага, вот оно все. У нас это было травничество. Нажмем кнопочку поиск. И вот мои 200 пакетов семян, которые я могу скрафтить. Если бы я мог скрафтить, я бы моментально мог бы, допустим, это сделать. Но сейчас давайте посмотрим все предметы. Может, что-то смогу скрафтить. Я не знаю, тут 17 страниц заказа. У меня может на что-то ремесла. Вот, смотрите, значит, я могу потратить свои очки работы на перекрафт слитков акхиума, слитков золота и так далее. Давайте посмотрим, что еще есть поменьше. Вот за одну голду могу 100 слитков золота перекрафтить, кузнечное дело. Я нажимаю информацию о заказе. Мне говорит, что я потрачу очков работы 1500. Кузнечное нужно 0. Вознаграждение я получу 60. Цена заказчика и комиссия. То есть я получу 60. Ну, естественно, понимаете, что крафтить не буду. Мне 1500 очков жалко. А вот, допустим, вот такие вот уже немножко лучше можно, заработать. Теперь давайте еще посмотрим. Значит, можно варьировать по заказу, по ремеслу, по времени и даже по цене. То есть, вот я беру себе, вот смотрите, можно заработать 10 голды. Пакет один скрафтить, один пакет всего-навсего за 10 голды. 40. Или кровать за 10 голды. Значит, в чем эта штука хорошая? Во-первых, вы таким образом можете не тратить свои очки работы, а попросить у кого-то эти очки работы для того, чтобы
Он прокачал свое ремесло, а многие прибегают сюда, чтобы прокачать ремесло, особенно если, допустим, вот декоратор, который очень тяжело качать, изящное искусство и так далее, да? И в то же время вы получаете то, что вы не можете сделать самостоятельно. То есть, в принципе, очень и очень интересно это. Единственное, что, ребята, если вы хотите не просто повесить заказ, а именно получить быстро вашу выполненную работу, ставьте нормальное золото, чтобы человек, который вам что-то делает, он мог взять и это и скрафтить. По факту, значит, крафтится оно за 1 секунду. То есть, если я сейчас нажму на том самом, вот, допустим, 2 голды, да, сколько тут 1200, ну, это многенько, конечно, я бы что-то поменьше, если бы можно было, я вам показал. Сейчас, может быть, что-то найду. 1000 ткани, 100, 100, 100. Да, это весьма много. Значит, допустим, 1000 тканей крафтится очень долго. Это 1000 перекрафтов, если у вас не прокачанное ремесло, партнер-женила 0. Но вы так само можете заказать себе, зайти на Твина, который у вас качает это дело, имеет очки работы, нажать, создать, получит Твин 36 копеек, вы потеряете ровно 36 копеек, но у вас он скрафтится моментально. То есть просто-напросто вы подходите и моментально его крафтите. Не надо сидеть и ждать. Так самые пакеты. 200 пакетов. Не надо ждать 200, 500, 600 или больше перекрафтов. Сделайте заказ, подойдите своим же твином и скрафтите. Так что доской пользуйтесь. Можно здесь снять, можно посмотреть информацию о заказе, можно поменять его будет. Это не проблема. 5 заказов на каждый аккаунт тоже может вам пригодиться. То есть пользуйтесь. Доска ремесленная мастерская находится возле любой фактории, в любом поселении. Ну, я считаю, должно быть полезно. Так, на этом я небольшой свой гайдик заканчиваю. И сейчас я переостановлю запись моего видосика. Так, сейчас.